В Антонии вышли на поле сразу четыре основных игрока Зидан отбывал дисквалификацию, а Дюгари, и Тало травмированы Поэтому волгоградцы не стали отдавать территорию, а предприняли попытку забрать ее себе. Атакующие выпады ротора могли быть опасны, но им не хватало руководящей идеи. А Бордо без своих лидеров оказалась командой довольно среднего уровня. До перерыва у хозяев был вообще всего один момент. Жуненко проиграл второй этаж из стилье лесу. Тот пробил, а Самаруков провожал мяч глазами. Перекладина. Но зрелище все равно получалось скучное. А какая игра, такие голы. Мяч после удара Нидергауза штрафного можно было не трогать. Но Гаэтан Юар решил поиграть на публику. И у него это получилось. Подарок Ротору 1-0. Ответная Мерси не заставила себя долго ждать. Едва начался второй тайм, как Есипов нарушил правила почти в той же точке. Саморуков смотрит на надвигающуюся опасность с удивительным безразличием. Дютюэль подает, и из лес опять сообразительнее Жуненко. 1-1. Француз затылком чувствует, куда надо бить. Вот здесь бы Ротору и перехватить инициативу, но он не может перестроиться. Правда, выйти вперед волгоградцы все-таки могли. Геращенко дал прекрасный шанс Беркетову, но тот промазал из убойной позиции. Тем временем французы вспоминают, кто здесь хозяин. Самаруков привычно ошибается, Геращенко отвлекся, а отскочивший от перекладины мяч задевает руку Жуненко, но за линию не заходит. Боковой арбитр все это видел. Счет 1-1 волгоградцев устраивает, но им не хватает элементарного хладнокровия. Геращенко, Шмарко и Беркетов не могут помешать Банкарелю пробить из вратарской чувствует неладное Виктор Прокопенко. Он меняет обоих нападающих, и ротор начинает просто отбиваться. В самом конце нервы подводит опытного Геращенко. Как ребенка его обкрадывает догон и заставляет пойти на нарушение. Это случилось до штрафной, но арбитр совершает роковую для ротора ошибку. Рихард Вички подводит итог. 1-2, и в Волгограде ротор должен играть по-другому.